Вы верите в новогоднее чудо? Да. Вы согласны, если я вам подарю напиток, а вы правильно ответите на вопросы, касаемые Нового года? Хорошо. Так, первый вопрос. Какой танец танцуют в России вокруг елки? Правильно, молодцы. Как зовут королеву снега? Снежная королева. Ну да, здесь логично. Какая страна подарила традицию украшать елку в канун Нового года? Да, правильно. Это была Германия. Пожалуйста, ваш напиток. С наступающим вас. Хорошего настроения, приходите к нам.